Ну что сказать? Шитрок — это действительно мини-альбом. И в самом названии заложено восприятие. Да. И воспоминания о, в общем-то, нашем прошлом, о Советском Союзе, откуда мы все родом. Например, в песне «Наша Родина СССР» это очень четко прослеживается. Да? Я даже не побоюсь этих слов. Эта вещь, наверное, могла бы быть саундтреком к фильму «Чернобыль». Хотя там есть немножечко сарказма в этой песне, а фильм-то, в общем-то, по-настоящему трагичный весьма. Но вот этот отголосок Советского Союза, он как бы альбом пронизывает. Но альбом, на самом деле, немножко не об этом, потому что это всего лишь грань. А вот сам алмаз этого альбома «Шитрок» — это большая рок-оратория «Королевской свадьбы». И когда мы делали эту вещь, мы познакомились с легендарным композитором Рыбниковым, знаете, да? Который очень много музыки написал на фильме. И изначально мы за основу взяли его мелодию, когда создавали эту вещь. И ему не покатил наш жанр, он сказал: ребята, это очень все сложно. И тогда мы взяли и просто изменили его мелодию. И она просто стала более гениальной. И так состоялась вещь «Королевская свадьба». И вы ее сегодня услышите. Спасибо всем. Мы вас любим.